Де по лобке отнесешь. Воблер зато отцепила. Ко мне приплыла, понимаешь, та акула это. Сейчас, погоди. Она лежит рядом, хочешь меня за ногу цапнуть. Такая полторашка точно. Вообще. Ну кило так там точно. Ну-ка, дай-ка я поближе погляжу. Да, полторашка. Опровергая. Что-то там поймал тут. На корм. Снимайся. Дождь наконец-таки закончился. Прошло ни много ни мало несколько часов. И у нас есть большой рыб. Один большой. Вот такой. Один поменьше рыб. И 3 сходов подряд щуки. Вот так вот. Удочка клевала здорово. Окунек еще был. И уже я не помню, было что-то еще или нет. Ну, одного увидел еще окунька. Преследовал. Вот. Такие пироги. В общем, не зря. Рыбка клюет. Рыбы. Только, правда, щуки одни клюют. Погода-то щучья. Вот они и клюют. Разгреби. Я тут уже все обкидала. Как ты все обкидала? Ну вот так. Ну-ка, сейчас я посмотрю. Давай. А, еще одну щуку отпустил, маленькую. Ну, что я говорю. Кто там? Медведь щемится, блядь. Бобер. Еще встретили рыбаков-лодырей. Плывем, смотрю. Смотрим, эти самые смоловки стоят. Один десяток, второй десяток. Все, потом уже ближе к третьему десятку я уже сбился. Ну, штук 40 там стоит. Подплываем там к одному месту. Смотрю, лодка. Сидят двое. И смоловки эти ставят. Говорю, а сколько ж можно штук на человека ставить? Говорит, 10. Я говорю, а какого хрена там 40 штук стоит тогда? Говорю, бросить некуда. Я говорю, если дальше попадутся, буду срезать. Сказали, что дальше нету. Не обманули. Но все равно, ну, люди дорогие. Ну нахрена их столько много оставить? Ну положено 10 штук, ну поставьте вы 10 штук. Что, сходите в магазин, купите рыбу, блин. А это не слышал? Тоже у нас, не помню где, ну, Смоленск. Мужик ехал, депуса остановили. У него Сети? 40 рыбсиков Ну, и сети. ну, они могут это самое, да, остановить. Они его, это и все, уголовная ответственность. Да. Там они писали, что его уже там что ребята делают. Ну правильно. А нечего, сети ставить. Сети сегодня не было. Ну вот, Смоленск, я даже не ожидала. Договориться с ними не мог. Отдал бы им рыбсиков. Ну им протоколы ж нужно тоже. Да. Там уже рыбы все костлявые были. Эти
есть уже оборзевшие, от Петра. Если бы сетра было, так там его. Там бы осетром бы. Он бы не отделался сетром. А сетра это все красная книга. Это турма. Турма. Почему тоже турма? Сколько написано? По-моему, 2 года лишения свободы. Вот засейте, мама дорогая, присесть. Как? Засейте, присесть. Ну, правильно, нехрен ставить. Да, все равно ставить. Там маньяки, блин, убьются. А ты за что? Засейте. А я рыбу ловил. Просто рыбчиков половил. Ну да, теперь оно того не стоит, адвоката хорошего. А сегодня тепленько сегодня сижу. Нагрелся. 3 часа обещали солнце. Да, как раз. Не соврут, наверное, да? Я думаю, нет. Законы походы. Ну, щука сегодня клюет, конечно. Но мне не клюет. А, да клюнет еще. Есть. Догнала, выскочила. О, сучка опять сошла. 4-я, бля. Неужели сошла? Сошла. Она угла дала. Вот так вот пошла Я вообще и в сошла. шоке. А выскочила откуда-то вон оттуда. Резво такая. Ну была. И опять большая. 4-я щучка. Под килошку. 4-й сход подряд. Ай-яй-яй. А птички зачирикали какие-то, да? Когда птичка, говорю, зачирикала какая-то. О, видела? Маленький-маленький шупарек такой. Атаковала и как выскочила. Как пуля. Кстати, укололась и как дала. А там это самый дурынка головлинная. Это мой был. Мелкий.
все равно спасибо за поклевку. Я была и такому рада. Ну, интересно. А 2 раза что закидал? М? Со 2-го раза такой клюнул. Первый раз, наверное, не поверил своему счастью. Это еда подводила. Когда он пришел? Скоро. Не помню. Это же финишная прямая, можно сказать. А, Есть окушочка. 2-й раз догнал. 1-й раз я не понял, это слабый ударчик был. опять окушок. Слабенький ударчик был. Ну, вот Почувствовал. такие. А потом догнал. Бля, и жадно дал. Да, сегодня это не твой день. Ты вот вчера усиленно работал. Сегодня тебе рыбалка. Бля, глубоко взял. Надо спасать. Блять, не получится спасти. Да? Жабрина. Жабры. Жабрина. Ой, жалко. Ну, блядь, да как прытки нахуй. Ну, будем надеяться, выживем. Что же, Подправил. давай заберем. Ну, заберем. Хотела сказать. Дадим шанс. Пожарить мы всегда успеем. Да и ради бога, Огонь. я просто говорю. Ну дай ему. Спасибо за поклевку. Поклёвку.